Всем привет! Меня зовут Ира, и вы на моем канале. Сейчас у меня осенние каникулы, и это очень круто, потому что я люблю отдыхать. Вот, и мы приехали в парк Победы, чтобы покататься на пениборде. Ребята, мы еще с Ирочкой хотим накормить наших лесных друзей. Мы подготовили вот такой судочек с орешками. Открывай. Да, здесь орешки чищенные. И вот И так. в таких вот. Вот, видите, такие классные вкусные орешки. Вот, и целые орешки. Мне кажется, наши друзья, они не будут голодные, они, мне кажется, так обожрутся. Орехов у нас много, и я думаю, они очень хорошо покушают и не будут голодны. А мы не сказали, какие наши друзья. А, белочки, это наши Белочки. лучшие друзья. Да, ребят, мы надеемся, мы сегодня их встретим и их покормим. Можешь скушать один, я разрешаю. Мгм. Вкусно? Мгм. Закрываем. Ты не разучилась кататься? Нет, это очень легко. Ты каталась крайний раз, это была весна. Ну, Лето, лето, море, пляж. Ну что? Не, ну я не разучилась, сейчас покажу вам. Сейчас. Развернемся. Вот так. Вот так вот. Вот так я катаюсь. Ребят, белочек нигде не видно. Сейчас буду их призывать такими орешками. Ты думаешь, выйдут? Не знаю. Можем пойти еще в другую часть парка там. Давай. Ирочка, поддерживаю. Давай еще пройдемся. Тут белочек вообще не видно. Давай так, достань 2 штучки, а то закроем. Давай, так, раз и два. Закрываем. Угу. Так, пойдемте. Когда мы просто гуляем и не планируем их встретить, они нам встречаются. А когда мы подготовились, их нет. Ребята, мы нашли пока одну белочку. Слушай, если она не подходит, наверное, она не голодная. Как ты думаешь? Может, нас кто-то ищет, просто это кроется где-то. Может, кто-то Ну ищет. давай, призывай ее. Если что, я уже тут стою, на шухере. Ребят, нам удача не улыбнулась. И мы дальше идем бродить, искать белочек. Когда она подойдет, не бойся, положи на ладошку. Не бойся, положи на ладошку. Вау! Ирочка, возьми еще судочек. Сейчас мы их- Да, и накорми ее чищенными орешками. Ага, беру с собой. Вот у этой руки. Вот тут, вот тут. Вот орешек. Пониже. Вот что взяла. Ребят, вау! Она такая классная. Зачем они закапаны? Они же чищенные. Значит, Мне интересно, как она потом их найдет. значит, она не голодная. Опять бежит. Значит, она не голодная. Вот тут, вот тут. Кушай, кушай, на здоровье. У нас орехов много. Мы здесь надолго. Быстрее, есть быстрее. Вот, нет, стоп. Держи. Нет, давай я. Ой, блин. Вау. Я ее хотела погладить по головочке. Давайте дадим вот такой вот орешек. Будешь? Тут тоже орешек. Не, дай другой. Она так была долго возле меня, я хотела по головке погладить, но не успела. Давайте дадим чищенный. Чищенный, лучше Давай, чищенный, да. У меня много их. Держи, спокойно. Не успела. Я хотела
погладить. Привет! Как тебя зовут? Я не успела, она такая, просто представьте, пушистая. Как не знаю, как кто, но такая пушистая. Просто вообще круто. У меня много орешков, давай, иди сюда. Давай, моя хорошая, давай. Будешь еще? Она такая тяжелая, у нее такие лапки холодные. Она прям такая так светилась, такая тяжелая. А я не домой белочку завести. Я не знаю. Но обычно белочек дома не держат, дочь. Не, а может реально держит. Они живут в лесах, в парках. Не, ну если такие прям белочек, которые уже прирученные. Я себе белочку хочу. Заметь, ты уже ее не зовешь, она просто сама приходит. Голубь, привет. У меня еще есть. Будешь? Я хочу ее все-таки погладить. Все равно хочу. Ты одной ручкой корми, а другой за хвост ее пощупай. Да. И заметьте, она уже далеко не отходит. 1-2 метра отскакала, закопала и снова к нам. Иди сюда, хорошая. У меня все есть. Иди, иди, иди. А у тебя еще есть? Да, вот, ребят, смотрите. Оп. Голубь, иди сюда. Он кушает орехи. Да? Да. Давай еще кусочек. Мы сейчас и не только белочку накормим, а еще и голубя. На. Очень вкусно. Белочка, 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 иди сюда, моя хорошая. Вау, и ворона идет дальше. А ворона, помните, как у нас видео было, там, где я ела картошку фри, она меня всю картошку фри закопала. Да, таскала по всему парку. Ты у меня добрая, хочешь всех накормить. И зверюшки это чувствуют. Голубь, для тебя у меня тоже есть десерт. На, держи. Голубь, тебя я тоже не оставлю, держи. Не бойся, это орех. Еще бросай. Так, давай, тебе маленький. Только миленькие Да, кусочки. я такие даю. Мы домой что-то довезем в этом судочке или нет? Домой нет. Думаешь, нет, да? Голубь, давай еще. На, будешь? Ну, конечно, если ты всех тут кормишь. А где моя белочка? Привет. Белочка сама приходит, сама уходит. Она себе выберет. Все, красава. Вот тут, да? Вот тут. Только легонечко. Вау! Класс! Ребята, я ее погладила. Объясняю. Такая же, как головочка, просто пушистая, очень мягкая. Она так дрожит, чтобы вы понимали, ее тело так и дрожит. Просто капец. Она боится тебя просто Не, она чуть-чуть. просто бегает туда-сюда и просто так устает. Ирочка, но они людей боятся в любом случае. Не, ну конечно, я погладила ее. Это плюсик. Я так понимаю, пока мы не скормим эти орехи, Мы отсюда не уйдем. все, я поняла, вопросов нет. Я погладила ее. Хочешь? Хорошая. Ирочка очень довольная, но эту радость скрывает. Ботинки, это мои ботинки, не надо. Это мои ботинки. Белочка, это мои джинсы. Это мой пенибор. Она тебя нюхает. Иди сюда. Вот тут орешки. Вот тут хочу. Вот. Вот орешки. Вот, давай. Нет, иди сюда, вот. Нет, вот, белочка, белочка. Иди сюда, потому что тут мама снимает. Вот. Так, все, пошла закапывать. Вот. Она перелезла через джинсы. Вот, видишь. Пушистая какая! Она перелезла через мою ногу, понюхала мои джинсы, и потом только начала кушать. Капец.
Все, вы уже подружки? Конечно. Я ей теперь хочу имя придумать. Ну, придумай, придумай. Может, Юки? Юки? Юки. Юки подходит. Юки. Юки. Юки, иди сюда. Где моя Юки? Белочка Юки. Юки Бежит, бежит. Юки, Юки. Юки, иди сюда, Юки. Юки, Боже, какая она довольная. сюда. Юки. Юки, вот. Ребята, белочки уже все спрятались, наелись, напрятали еды. Сделала себе маленькие запасики. Да, и они уже от нас ушли. Да, уже не голодны. Ну что, поехали кататься? Поехали. Привет. Привет. Я на ноге еду. Сколько сможешь, только поднимешь. Лайк. Отлично. Если бы я еще выше подняла ногу, я бы точно упала бы. Ребята, поддержите Ирочку лайком за ее старания. Мы будем в парке, пока не стемнеет. Да. Я уже домой хочу. И едет моя принцесска. Привет! Ребят, мы накатались, нагулялись и по дороге домой заехали в супермаркет купить кое-какие продукты. Но Ирочка себе еще нагребла кое-что. А ну покажи. Я взяла вот такую хэллоуинскую гирлянду с такими затяжками. Угу. Вот. Ну мы уже дома разберемся, как, куда, к чему, да? Да как ее цеплять, как все эти затяжки там затягивать. Вот. Я еще с собой взяла вот такие вот 3 шара. Первая это такая черная будет летучая мышка. Такая надувашка, да? Да, Мгм. как шар обычный. Вот. Второе у нас будет вот такая вот тыковка. Так. А третья у нас такая оранжево-фиолетовая будет такая сова. Ага. Хэллоуинская, страшная сова. Мне уже интересно, как оно будет выглядеть. Тебе тоже? Да. Ну, конечно, Хэллоуин тоже важно, но продукт тоже. Вот, но Хэллоуин более важнее. Более важнее. Ребята, Да, вы у это меня будет слышали? макияж такой красивый будет. Пойдем гулять. Кстати, сегодня какое число? 28. 28. Через 2 дня уже наступит Хэллоуин. Мгм. Я вам еще покажу, какие вкусняшки я взяла. Я взяла вот такое вот желе с клубникой. Я буду есть клубнику осенью. Такая крутая. Так. Еще я взяла желе с вишней. Вот такое. Угу. Еще такой вот десерт Даниссимо. С такими шариками. Вот. И самое главное, это мои любимые пончики с начинкой. Их осталось всего 2 штучки, и мы те успели забрать, да? Мгм. Хотелось, конечно, больше, но пока только такие остались. Там еще были шоколадом, но их нету. Вот такие у меня вкусняшки. Гирлянды купила, сладости купила. Можно ехать домой. А на сегодня у меня все. Всем пока-пока. Увидимся в новом видео. Блин, забыла. Классно вам провести Хэллоуин. Ха-ха-ха-ха. Мамина помощница. Умничка. Как самое главное, все для Хэллоуина. И мои вкусняшки. Самое последнее. И пончики. Все, готово.